Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте сделаем сегодня маленький раскладик. Стучит, гремит. Многим нравится этот расклад. Стучит, гремит. Дверь откроет. Сердце успокоит. Итак, что стучит? Девочки, здесь больше про работу. Это какая-то работа, но это, скорее всего, не свое дело. Работа все-таки по найму. Не очень высокий уровень дохода. Если рост в карьере, то он очень постепенный. Ну и о приближении перемен. Давайте посмотрим, что за перемены к вам приближаются, девочки. Может быть, как раз по работе перемены. Смотрите, тут новая энергия, да, получается. Какие-то активные ваши действия. Может быть, даже в чем-то элемент мужества есть, да. Возможно, это о работе. Покинуть эту работу, где, ну, может быть, все надоело. Хотя здесь карьерный рост, как бы карта предсказывает, да, но он какой-то медленный. Может быть, вам надоело уже ждать, вы какие-то активные действия решили предпринять. То есть вылезти из этого плена, из этой луны непонятной, из какой-то, из разочарования, одержать победу. То есть над этим. Девочки, я думаю, здесь про перемену работы все-таки. Ну, будьте аккуратны, потому что можете поменять шило на мыло, девочки. Вот за гимзит у вас прям надо будет вам эту работу поменять. Может, предложат что-то интересное вам такое. Может, в результате какой-то там стычки на работе. Стычки, кстати, в денежном плане. Может, вам покажется, что действительно вам недостаточно денег платят за вашу работу. И вы решите найти что-то более стабильное, более подходящее для вас. Так, что тут у нас гремит? А вот, кстати, здесь тоже про работу. Потому что карта о деловых известиях, о звонках, о каких-то сообщениях, о новых возможностях. У нас расклад сегодня про работу, да? Ну, смотрите, здесь, скорее всего, вы найдете это новое место работы. У вас прям вот как солнышком озарит, да, здесь. А может, кто-то поможет вам, потому что, ну, у семерки жезлов значение еще. Кто-то поможет вам, да, смотрите. Помочь-то может совсем другим способом. Кто-то вас подсиживает, возможно, да, и вот просто получается, что вас выталкивают с прежнего места работы. Может, вы еще об этом даже не знаете, но уже смутно догадываетесь. И вот этот момент прояснится, и будет желание просто пойти работу найти. Другую, а может, ее предложат действительно. Да здесь будет другая работа, новое начальство, новая работа. Здесь стычки, наверное, с начальником все-таки. В чем-то вы его не устраиваете, в чем-то вас условия работы не устраивают. Здесь будет возможность на новую работу. Дверь откроет. Денежные переговоры, получение какой-то суммы денег. Ну, возможно, это расчет с прежней работы, да. Здесь достаточно стабильное финансовое положение, потому что восьмерка пентаклей получается, восьмерка бубновая, да, она у нас, можно ее считать восьмерка пентаклей. Здесь все-таки про работу. Здесь про дружбу в коллективе, здесь про взаимоотношения в коллективе, про работу. То есть новая работа, я так думаю, что вас будет устраивать больше, чем прежняя. Ну, в принципе, работа по мечте получается, да, вот как вы ее хотели. Вы с этой работой станете сильнее.
Может, и не сразу, конечно. Можно будет начинать строить какие-то планы. Если до этого вам эта работа как бы не позволяла, то здесь с денежками будет получше, отношения в коллективе получше, и можно будет уже что-то планировать. Стучит, гремит, дверь откроет, и сердце ваше успокоит. Вот так вот. Вот так вот, девочки. Ну, если хотите, считайте ее десятка кубков. Да, здесь десятка червовая. Сильные чувства какие-то, привязанности, удовлетворение. Может, это и про семью, также про ваших близких, родных людей, про ваши семейные ценности, ну и про интимную близость, конечно же. Вы что на этой работе найдете себе? Кого-то. Ну, во-первых, с деньгами, да, поправится у вас тут. Ну, будьте внимательны все-таки, потому что за вами тут пристально наблюдать будут, поэтому никаких осечек, там, оплошностей в работе не должно быть. И еще, новая работа, девочки. Вы знаете, тут какая история? На этой новой работе вы, может, встретите кого-то из прошлого. То есть подругу, одноклассницу, еще кого-то там, неважно кого, друга, одноклассника. Здесь какая-то вот помощь вам будет, да, и как бы и в коллективе все нормально, и с денежками нормально. И, возможно, еще и новые отношения будут. Да. Здесь будет решение выходить уже из всего прошлого, то есть со старой работы, из старых отношений, возможно, принятие решения все-таки будет. Здесь выход из кризиса, выход в новые взаимоотношения, все новое. О чем советуют карты здесь? На новой работе в коллективе, девочки, не рассказывайте про свои старые там какие-то беды или еще про что-то. Ладно, прижмите их к себе, не надо вот распространяться там. Почему вы ушли с прежней работы, почему у вас, допустим, нет отношений в данный момент. А если заведется у вас роман здесь, он обещает быть продолжительным и обещает, ну, подойти, да, вот к точке, когда можно будет создавать семью все-таки. И поэтому не надо его как бы на первых порах афишировать. 100 раз подумайте, прежде чем. А если прям вот язык гореть будет, как рассказать будет хотеться, да, вот не надо. Вот смотрите, десятка кубков и десятка кубков. Именно на работе. Ой, как рассказать-то хочется вам потом будет, хотеться вернее. Не надо, вот на той стадии, когда здесь роман только завяжется, да, вот еще когда вы любимая женщина будете, не надо языком трепать, честно говорю. Вот когда уже стабильной станете императрицей этому человеку, вот тогда и можете афишировать все свои дела. Ну, девочки, есть такой шанс, что вы на работе все-таки, на этой, на новой. Здесь какое-то возрождение. Здесь новые отношения с равноценным обменом. Мужчина будет по мечте. Ну и при некоторых чисто наших женских штучках, манипуляциях, да, вы можете заполучить себе в мужья человека, да, то есть и отношения будут по иерофанту, то есть правильные, хорошие. Смотрите, как классно. Что еще желать? А все так скучно начиналось. Ой, работа. Так что, девочки, у кого нет отношений, чешите на новую работу. И все вам будет. И будет вам счастье. Всем пока, мои хорошие.